Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Близнецы. Второй прогноз. К чему все идет? Август месяц. Давайте узнаем. И энергии августа месяца, они настолько разные. Само начало более спокойное, которое свидетельствует о ретро-меркурии до 10 числа. Не призывают эти энергии нас куда-то спешить и торопиться. Но зато для личной жизни, для дома, обустройство может быть дома, для каких-то мелких планов, для встреч, для отдыха. Шикарное время. И потом постепенно, день за днем, к середине месяца, жизнь будет набирать обороты, набирать темп. А конец месяца, тут может вообще что-то ускориться. Или это будет связано с внезапной информацией. Может быть, эта информация на более таком глобальном уровне, но она для вас имеет значение. Значит, и вам, возможно, придется к концу месяца корректировать свои планы. Солнце у нас во Льве, мои дорогие. И это любовь, безусловно. Причем это не та, которая в виде образов и платоническая. Нет, тут все конкретно, чувственно, страстно. Это может быть какое-то новое авантюрное любовное приключение, какие-то романтические встречи или сама по себе страсть, мои дорогие, со шквалом эмоций. Причем эмоции разные. Здесь может быть как от разочарований до восхищения и восторга, а еще и Марс в весах. А это некоторая такая тоже путаница, когда вроде бы весы, да, нужно держать баланс, безусловно, но этот баланс, он не совсем относится к тому, что мы хотим сейчас осуществить. Может быть, хотя к вашему эту знаку зодиака, я так думаю, меньше всего относится, потому что в основном для других тут будет проигрываться та ситуация, когда у вас нужно поучиться быстро переключаться на какую-то тему. Но все же мы все разные. Асцендент тоже у каждого в своем знаке зодиака расположен. И поэтому нотки перфекционизма, они все-таки присутствуют, когда хочется сделать либо по-своему, либо как филигранно какой-то проект отшлифовать. И мы можем подзастрять. А тут будет более важно, когда умеем переключаться. Но я думаю, что это как раз или этот момент проиграется совсем не для всех. Нам всем придется где-то учиться вашим энергиям, видеть в моменте здесь и сейчас новые возможности. И не отложить, сказать, что ну вот я завтра подумаю. Нет, тут, скорее всего, подумать придется сегодня. Много эмоций ожидается в августе месяце. Но давайте, раз уж вот месяц август такой разный, многоликий, начало такое в спокойных тонах, и потом идет какое-то ускорение. Поэтому давайте условно разделим на две части. Август месяц. И узнаем, вот первый период, первая половина месяца, с чем она будет связана. Какие ваши тут задачи, что будет наиболее важно. Может быть, и что нужно не упустить, как карты видят. Я же хочу вас пригласить на свой сайт, я оставлю ссылки в описании под видео. Астрологический прогноз именно есть. Я думаю, если вы прочитаете, для вас подсказок будет больше, потому что все в формате видео это до бесконечности растянуть. Итак, вторая половина месяца, может быть, и ближе к концу, что для вас будет важно, что нужно услышать. И к чему все идет. Давайте попробуем соединить первую половину месяца и вторую. Для чего все это было нужно? Какая взаимосвязь в конечном итоге? К чему у нас, может быть, высшие силы подводят? Какая ситуация может развиться или сложиться? И следующая карта, она будет олицетворять ваши поездки, путешествия, переезды, перемещения, одним словом. Сфера достижений, ваши планы, творческие проекты, опять же. И что будет дальше с заходом на сентябрь? Итак, начало августа. Любовь, эмпатия, взаимный энергообмен. У нас двое детей обмениваются подарками. То есть это не игра в одни ворота, а именно взаимность. Безусловно, двойка кубков – это про любовь. Это вот все то, что я говорила о Солнце во Льве. Но для вашего знака зодиака тут не совсем, хотя, может быть, страсти присутствуют, но ведь эта карта еще искреннего отношения друг к другу. Это когда друг друга люди чувствуют, понимают с полуслова, либо вообще с полувзгляда. То есть вот что-то такое добро, хорошее, еще эта карта и дипломатии, когда, возможно,
Придется сглаживать некоторые острые углы. Это колода 78 дверей, и принципиальное значение имеют двери, открытые или закрытые. Нет для вас закрытых дверей, мои дорогие. Что вы захотите продолжать, то и будет продолжено. И даже какие-то сложные ситуации, у вас карта мага. Вы маги и волшебники, мои дорогие близнецы, что тут добавить? Как бы вы тут что ни хотели осуществить, пусть на какой-то этап жизни что-то пробуксовывает, или не получается так вот стартануть с места в карьере, все равно ведь все идет к вашему успеху, карта заслуженного успеха, шестерка мечей. У кого-то первые шаги, когда вы работаете сами на себя или изучаете, кстати, и в последующем вот тут новые знания, начиная от языков, а может это язык программирования у кого-то, или работа из любой точки мира. Это все проигрывается по шестерке мечей. Опять же, нет ничего невозможного. Этот успех, который приходит не завтра, это который вы выстраиваете сами, когда вы даже чему-то учитесь, а потом вы это можете реализовать в какой-то волшебный проект, может быть, создать шедевр. Может быть, это вообще много общения. У кого-то и так может проиграться именно по части интернет. Но по шестерке мечей все же это мы делаем один шаг в сторону будущего. Мы отплываем как будто от прошлого, закрывая постепенно некоторые вопросы или буквально дверь в прошлое. Вам не хочется застревать. Посмотрите, какие волшебные энергии. С одной стороны, заслуженный успех, с другой стороны, любовь. И вы маги, и волшебники. И пусть даже для кого-то проигрывается сейчас период, когда вы один или одна. По магу такое бывает. Тогда начало августа для вас открывает новые возможности завершить это одиночество. И если вы чувствуете, что оно вам изрядно поднадоело, но все будет зависеть от ваших действий. Для кого-то из вас хочется и обустроить, может быть, семейное гнездышко, сделать более уютным, комфортным ваш дом. С учетом вот этих всех карт вы можете искать информацию. Для кого-то будет поездка актуальна или надолго, может быть, да, или пусть даже небольшой переезд, и вы тоже будете искать информацию. Вам тут чем-то нравится заниматься, понимаете, самое главное. Вот такие добрые энергии начала августа, как и по части общения, так и на работу перспективы. Хорошо, вторая часть месяца. Ух, мои дорогие мужчины, какая-то важная женщина для вас. А может быть, с этой женщиной отношения на паузе. У кого-то так проиграется, а у кого-то это все идет своим чередом. Карта императрицы часто говорит о наших близких. И, мои дорогие девочки, это для вас, это ваша сила. Как будто усиливает карта ваши возможности на август. И здесь и вопросы дома, вопросы семьи, вопросы вашего имиджа, ваших планов. Ведь, как известно, императрица очень плодовита, и кому это важно услышать по возрасту, по намерениям и целям. Иногда карта свидетельствует о том, что вы ждете ребенка, или как раз вопрос материнства, он не на последнем месте для вас будет стоять. И по умеренности тут все идет все равно, своим чередом, что-то мы тут не можем ускорить. Обе карты надежности и неспешности, хотя мы говорили, вторая половина августа, тут наоборот какие-то ускорения могут быть. Хотя эти карты могут свидетельствовать о том, что это вы можете искать какие-то контакты. Или для того, чтобы, если мы о плодовитости, ведь императрица плодовита на творческие какие-то моменты, как на собственный проект, или пусть это творческие союзы, почему нет. Тут тоже такое что-то может быть по работе, вот, или по творчеству, правда? Союзы могут быть, потому что у вас выпадает рядом восьмерка пентаклей, и эта карта говорит о заработках, о работе. Да, отчасти она говорит о мастерстве, потому что вот нам мастер показан. Кто бы тут что о нем не думал, у него он как будто даже двери, если двери открыты или закрыты, мы спрашиваем, то по императрице она сама открывает двери. А здесь дверь стеклянная, мастер даже не закрыл эту дверь для просмотра, наоборот, как будто демонстрирует. Ему все равно, кто что о нем думает. Он готов выполнить любой каприз, потому что он зарабатывает деньги. И вот не случайно нам молодой человек показан, который странную фигуру Архара решил тату сделать у себя на спине.
И неважно, что думает по этому поводу мастер, вот что-то должно продолжаться. Неважно, кто там наблюдает. Вот вы идете вперед. Да, отчасти, как я говорила, карта рутины, но когда мы продолжаем, и всегда хочется сказать: продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. То есть какой-то момент, который нужно продолжать настойчиво. Вот с этим самым терпением. Не перепрыгивать с одного на другое. Вот есть. Может быть, не так быстро. Аркан умеренности тоже говорит, не так быстро получается, ну, какой-то проект поставить как на ход или на добрые рельсы и запустить что-то, да, чтобы это начало работать и буквально, может быть, приносить деньги. Но тогда от вашей настойчивости она будет творить чудеса. Все-таки эти двери откроются, потому что по умеренности сейчас девушка наберет в кувшины воду, и дверь откроется. То есть все равно есть какой-то вопрос, интерес, тема, который вы хотите продолжать, и его надо обязательно продолжить. У кого-то будет связано с тем, что по личной жизни вам нужно принимать важное решение. И из этого вопроса личной жизни сразу вытекают вопросы местонахождения, дома, обустройства дома, а для кого-то и работа на дому тоже. Тут как будто все важно, все сферы жизни сплетутся в один узор во вторую половину августа. Как это соединить? К чему это все идет? У кого-то любовь, личная жизнь. Посмотрите, десятка кубков. Тут у нас свадьба, буквально показаны врата из храма, как будто двое выходят, их все приветствуют, рукоплещут, поздравляют. Это карта и любви, и семьи, и взаимопонимания, и благополучия, и достатка. Ну, короче, все по максимуму. А туз Пентаклей говорит еще и, посмотрите, двери все закрыты. Для надежности, мои дорогие близнецы, потому что ключи в ваших руках. Но по тузу Пентаклей здесь всегда как новое начало или новый жизненный этап. И вот девятка жезлов говорит, что тебе нужно будет что-то сохранить. По девятке жезлов человек поставит сейчас двери, и он сам будет решать, кому эти двери открыть, а перед кем, может быть, и захлопнуть. Но это он сам будет руководить процессом. Может быть, и есть те персоны. Вот вы можете, кстати, обдумывать. Где-то середина августа, ну, может быть, у кого-то и в начале. Какие отношения вы готовы продолжать? Может быть, и по части личной жизни, у кого-то и по работе. Как вы, в принципе, будете строить какую-то палитру взаимоотношений. Потому что по девятке жезлов все-таки больше на работу, чем вы будете заниматься. Чему вы отдадите предпочтение. Но очень символично, что впереди у нас туз пентаклей, и это первые шаги. Или пусть это не есть совершенно какое-то новое начало чего-либо, а это то, что вам знакомо, но то, что вы как в новом ключе, в новом формате сейчас переделываете, перестраиваете, определяете свою жизнь. И по девятке жезлов мы делаем первые шаги. Поэтому искусство мелких шагов, может быть, аркан умеренности и говорит, не стремись с места в карьер. Вообще, должна сказать, волшебное время август. Вот так. Поездки, перемещения. Ух ты, у нас пара. Два сильных человека. Это как завораживающий союз. Может быть, это, знаете, как какая-то волшебная алхимия, которая подтверждается на небесах. И это двое, да, хоть и, конечно, сложно трактовать, но у нас маг и сила. Карта силы – это карта женской силы. А еще и аркан императрица. Для вас, мои дорогие девочки, может быть и личная история явно тут не на последнем месте. И даже если вы сейчас одна, но есть как будто та персона, которую или вам она интересна, или мужчина, или, может быть, вы чувствуете где-то, что человек как маг манипулирует. Вот такое тоже могу допустить. И здесь вы будете продумывать, ну, если есть интерес. Или, может быть, есть контакты, или заинтересованность по работе, к примеру, да. Там вот как раз интерес по работе, по бизнесу, он, ну, вполне и может соединить какой-то волшебный союз, когда вы друг другу полезны. Все же мы говорим тут и не только о любви. У вас много таких волшебных старших арканов. Ну да из младших арканов тоже несут такое доброе значение. Поэтому нет ничего невозможного. Единственное, о чем могла сказать, может быть, на какой-то период сложно договориться, потому что двое
Если мы о паре, о личной жизни, интересных людей, какой-то вот этот союз, знаете, он действительно подогревается особым интересом друг к другу. Но ведь два сильных человека, им, правда, сложновато бывает понять друг друга, не попытаться перестраивать своего партнера под свои рамки, шаблоны или под свое понимание того, что правильно, хорошо. И вот этот баланс вам, скорее всего, придется держать. Но если мы спросили на поездки, на путешествия, то нет для вас ничего невозможного. Как и для вас, мои дорогие девочки, кстати, в поездке вы можете быть очень притягательны для противоположного пола, и может состояться такое знакомство. Но для вас как нет закрытых дверей. И дипломатия, она все-таки остается. Поэтому, если есть желание закончить какой-то, допустим, сольный вариант или решить некоторые вопросы через именно переезд, поездку или какие-то важные, пусть это касается согласования, высокие инстанции, подготовка документов, вам дипломатия помогает. А вы, мои дорогие близнецы, умеете как раз быть, и вы есть такие, вы не чувствуете человека или не воспринимаете как по какому-то шаблону, а вам, в принципе, персоны интересны, вам интересно что-то новое, и все вот эти энергии вам помогают. Давайте узнаем, да что же на ваши достижения? Ну, наверное, самое главное – договориться раз и не допустить финансового пролапса – это два. Потому что пятерка пентаклей всегда мелкая карта, но вот, видимо, на достижение, как и не замечтаться по части денег, может быть, и не купить того, что, ну, не очень вам нужно. Хотя нам как раз говорят о том, что возможности, деньги есть, деньги будут, но что-то нужно продолжать. Карты нам тоже ведь не сказали о том, что вы теперь вкладываетесь. Если есть во что вложиться, то это значит уже как бы предопределено. И вполне вероятно, на последующий период тоже понадобятся деньги. Тут нужно как выстраивать по-новому финансовую стратегию, когда выпадает пятерка пентаклей. И знаете, здесь нельзя поставить что-то на первое место, если мы говорим взаимопонимание, недостаток может быть, и недостаток по деньгам. Так вот тут нельзя поставить что-то на первое место, а что-то на второе. Мои дорогие близнецы, для вас в принципе объединить нужно и взаимопонимание с людьми разного рода, неважно чего касается, близкого круга или это по работе, или по вашим достижениям. И в то же время нельзя так, чтобы вы себя обесточили в плане финансов. Тут надо будет решать какие-то вопросы. Поэтому вам дипломатия от А до Я помогает, в том числе и, может быть, ну, кто-то, я могу допустить, вторичный доход рассматривает, или, может быть, какую-то подработку. Тут тоже дипломатия помогает договориться. Причем договориться на тех условиях, которые интересны вам. И даже если поначалу вам предложили не совсем те условия, я вижу, есть возможности как-то обойти некоторые углы острые, которые вас не устраивают. Помните, ваша дипломатия творит чудеса. И неважно, кто, повторюсь, меня смотрит, мужчины или мои дорогие девочки. У нас и маг, и карта сила. С кем бы вам тут не пришлось договариваться, на каком бы уровне, мои дорогие, нет ничего невозможного. Так что же будет дальше? Ну, наверное, по рыцарю мечей нам говорят, мы отчасти вот этот Марс в весах может сослужить такую службу, как медвежья услуга. Мы можем думать, что вот или будет так, или будет никак. А манипулировать захочется, правда захочется. Причем одинаково представителям вашего знака, будь то мужчины, будь то, опять же, девушки. Потому что по рыцарю мечей это наша активность. Нам показан могучий кентавр, который видно даже по выражению лица. Явно взял разбег и так это в эти врата врезался. Хочет проломить. А карта нам говорит: хорошо, силы у тебя хватит. Откроешь ты эту дверь. Но жизнь тебе не гарантирует, что то, что ты увидишь, тебя обрадует. Поэтому куда-то ломиться точно не стоит. Может быть, тут, знаете как, вам что-то по судьбе само идет в руки, вот сказала бы даже так. Или вы уже этим располагаете. И это нужно вот проработать по максимуму. А если где-то пока, по крайней мере, мы смотрим на период августа, до конца августа, если вы
думаете, дай-ка я еще раз попробую, словно еще раз разгонюсь, подальше возьму разбег, то вот этого делать не стоит. Потому что, ну, эта история, опять же, может закончиться тем, что нас что-то не обрадует. И мы зря просто потратим время, нервы, силы. А у вас тут что-то волшебное намечается, по крайней мере, я вижу так. Подумайте, мои дорогие любимые близнецы, переложите этот расклад на вашу реальную жизнь. Какие вы чувствуете подсказки. Очень многое может быть на уровне интуиции. Перекладывайте на себя. Я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за ваши волшебные комментарии и искренне оставайтесь со мной. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.